9 мая в 19:00 на площади Куйбышева в честь 71-й годовщины победы советского народа в Великой Отечественной войне состоится праздничный концерт. У победы лица молодые, известные и незаслуженно забытые песни военного времени. Песни о Великой Отечественной войне и победе предстанут в новом оригинальном сценическом воплощении в исполнении молодых музыкантов и популярных артистов. В праздничном концерте примут участие группы Crazy Jump, «Шесть океанов», «Сто по Фаренгейту», Алла Костина, Дина Джо, Юта, рок-группа «Серьга» и «Сергей Галани», группа «Мураками», ансамбль «Гвардия». В 22:30 на площади имени Куйбышева грандиозный праздничный фейерверк. Вход на площадь свободный. Также в 22:30 праздничные салюты пройдут в Куйбышевском и Красноглинском районах города Самара. Площадь около ДК «Нефтяник», стадион «Энергия».